Всем привет, снова я, ДНС, Дима, Никита и Саша. Здрасте. Да. У нас сегодня дождь. Как видите. Как вы видите. Да, ну, уже, конечно, мы только что играли в прятки, потом сели на качели покататься, а тут дождь начался. Ребят, кстати, он проходит понемножку. Да. Вот, Сань, он немножко проходит. Кстати, я сегодня записал видео. Если что, посмотрите его. И подписывайтесь на канал. Да, Никис? Да. Где я? Создал канал себе? Нет. Еще не создам, у меня планшет разряжен. А когда создашь? Я сегодня заряжу, домой приду. Да, слушали. Так, я пошел сейчас мороженое. Вы подписывайтесь на наши каналы. Вы сможете, наверное, с нами когда-нибудь поиграть. Если что, можете, наверное, встретиться когда-нибудь с нами. Да. И подписывайтесь на наш канал. Бравл Старс рулит! Бравл Старс рулит! И Роблокс. И лайки тоже. Лайк поставь, сердечко. Да. Поставь. И нажимайте на колокольчики. Кстати, один писал в комментариях, где Лего. Наверное, он поставил лайк, но Лего не выпало. Но я за это не отвечаю. Я знаю, что этого может быть и не случится, но все равно это не значит, что не надо. Спасибо, что он поставил лайк. Это не значит, что не надо подписываться и ставить лайки, да, Никит? Да. Кстати, тот, который подписался на наш канал, третий, хотим сказать ему огромное спасибо. Потому что мы рады, что на нас подписывается. Ну, скоро будет новая серия. Всем удачи, всем спасибо и всем пока.